Надо ехать, наверное. Ехать надо, ну что? Бьете сейчас тормоза, блядь. Охереть, ебать. Вот это лютая тема. Они там что-то горит, блядь. Горит тормоза, колодки горят, вы что? Охуеть. Колодки Там горят. колодки горят, вон. А чего вы не остудили-то, заехали? Надо кататься, блядь. Вы что? Остужать тормоза, вы что?